И вы знаете, кто я. Лицо знакомое. Я вам никогда не угрожал. Перед вами Георг Август, король Великобритании и Ирландии. И ваш король. Не слыхал о таком. По моим сведениям, вы прибыли в Лондон, чтобы набрать команду на свой корабль. Не более чем слух. Так вы мне солгали, сказав, что вы Джек Воробей. Вы привели ко мне не того шалопая. Избавьтесь от самозванца и найдите мне стойте того. одну минуту. Я Джек Воробей. Единственный. У вас имеется карта. Можете показать ее? Нет. Где она? Украли. У меня есть донесение, что испанцы узнали, где находится источник молодости. Я не допущу, чтобы унылый испанский монарх обрел вечную жизнь. Вам известен путь к источнику молодости? Само собой. Возглавьте экспедицию. Вы предоставите корабль и команду. И капитана.